возвращение, юноша, тонкий, терпкий, запах снега, глинтвейн и вкус миндаля, аллергия на пыль, на запреты, на первый день вокзальных прощаний в конце февраля. Возвращайтесь, хоть стало привычнее и проще договоры и сделки, чем другу письмо. Высоко над судьбой ветер память полощет как сигнальные флаги, что подняты мной. Весна разлуки, точка босх. Всю ночь над домом вились облака, и своры сквозняков ломились в щели, а поутру зеленая тоска проклюнулась на белизне постели. Весна разлуки совпадает вновь зимою года, сумрачно и сыро. Выглядываю в память за окном картины Босха, Где моя квартира всего лишь глупый Глиняный кувшин, проливший то, Что стать могло судьбою. И как законным пешей не спеши, Ничто не изменяет сути боя. Весна разлуки, своры сквозняков, Брожу в картинах Босха. Посекун. Если стану твоею, то буду болеть изнутри. Буду рваться на волю, терзать твою душу на части. Хорошенько подумай, в упор на меня посмотри. Разве так представлял ты свое вожделенное счастье? Я всего лишь огонь. На меня можно долго смотреть, зимней ночью уютно мечтать по трещании в камине. Но приходит пора, и меняется пряник на плеть. Хоть поверь мне, Никто в изменениях тех не повинен. Это просто природа. Такой сотворил меня Бог. Мне нужна бесконечность. Ты сможешь раскрыть себя, Настяш? Мы с тобою в степи, на скрещенье времен и дорог. Иступленно следим, как восток наливается страстью. Я не умею точно осознать востока мудрость, цепь реинкарнации. Родиться не впервые, а опять нелепее, чем вовсе не рождаться. Из века в век твердить свои грехи и наизусть заучивать потери и не единожды сжигать стихи и отпирать незапертые двери, ронять в пути и радость и печаль по капельке, как листики акации, себя найти чтоб снова потерять. Неужто в этом цепь реинкарнации? Помнишь, ты садился у стены и ругал все то, как мы живем. А по небу белые слоны уходили в Африку гуськом. И хотелось, помня обо всем, быть всего лишь зрителем кино, а еще тропическим дождем в хоботах кочующих слонов. Не впускай меня, затаись. Принесла я варенье к чаю, но не смею своими ключами, не спросясь, отворить твою жизнь. Не дыши, посиди в темноте. Дай чуть-чуть постоять на пороге. Загустеет варенье немного, станет слаще, как ты хотел. Средь города прекрасного, чужого, совсем одна, а на душе светло. Я так просила этот день у Бога, и он услышал. Или повезло. Какая роскошь этих древних улиц попробовать на кончик каблучка, пить черный кофе на плетенном стуле, смотреть, как в небе тают облака, и называться финкой или полькой, и быть никем не узнанной, спустить все, что имеешь, на цветы и кольца, не думая, как завтра станешь жить, забыть себя, присвоить чье-то имя, судьбу и славу, даже чью-то боль. Нам нужно стать хотя бы на день и ныне, чтобы наконец-то быть собой.